Купляти старі машини і засовувати в них гроші От просто якийсь прикол. От, от не можу остановитися. От в мене є нова машина, я і там видумую собі бляд, якісь криві капоти, ну так, от такий в мене фетіш. І тут я собі рішаю, блядь, сунути деньги. але я знаю багато людей, які, купуючи стару машину, просто не розуміють, не представляють собі, в який гемарняк вони вйобуються. Uh -huh. А вся проблема там не в обслуженности машины, а просто в ее возрасте. Есть усталость металла, усталость резинок. Все уже, блядь, полопано, понял? Ты або меняешь, або ты на ней не ездишь. Нема варика не менять, понял? Вот, так она сыпется, что нема варика не менять. Ладно, ходовка стучить, ездишь, ходовка стучать, а, а все остальное-то нет. придется менять. Она заставит тебя менять. Ты чуть помпы, ты чуть, блядь, ты че все нахуй. Бензонасосы не работают, блядь. Все трубки бензиновые лопают. Ну, ты понял. И ты, короче, влез в этот геморняк, блядь. И теперь самый главный вопрос, жалеешь ли ты, Ну, что нет, ты? конечно, потому что, блядь, мы козыри. Ты шо, вони, вот здесь мы едем, як красиво. Плывем, люди все заглядывают. Ну, может из-за того, что камера стоит, а может из-за того, что тачка красива может твои золотые часы просто может, блестят может твои золотые часы просто блестят а если мы сравним твою новую машину вот 340 и кабана где больше внимания где ты больше козырь по твоим ощущениям или как ты вот, судишь по, по людям а что я по людям не могу рассудить понимаешь Молодей я думаю братка ты как раз таки можешь рассудить я да? могу рассудить молоди пацаны Ну, им больше по приколу 340. Понял, там ебать, даты болком, uh -huh. улететь в точку, им отаке по приколу. Но есть багато тоже, кстати, молодых, но таких среднего возраста люди, они наслаждаются, они фотографируются.